Всем привет! Сегодня я хотела бы расклад свой сделать на основании метафорических карт. Вот, давайте же и спросим, и зададим такой вопрос. Ветер перемен. Какой же дует сейчас ветер перемен? Какие события, возможно, будут происходить в вашей жизни? Что-то новенькое, что-то свежее, глоток воздуха. И давайте начнем. Давайте, наверное, вот с этой карты начнем. Спроси Вселенную, то есть, что же нам подскажут эти карты. Заключительно будет вот эта колода. Так, ну что, давайте выложим 4 карты и уже будем ориентироваться, что же там нам хотят сказать. Не переживайте, если что-то будет не видно, я вам все озвучу. И давайте сейчас выложим вот эти карты. Сейчас я только их перетасую. Как бы я готовила колоду, давайте же еще при вас потусую. Так, ну что, и давайте зададим вопрос. Каждый пускай задумает свое, чтобы он хотел вот видеть, слышать. Это если будете лично вы задавать вопрос себе и отпускать во Вселенную, и ответ придет именно для вас. Итак, минуточка, подумайте. А я начну выкладывать. И посмотрим, что же у нас получится. Так, буду такие и такие карты ложить. Вертикальные, горизонтальные. Потом будем как-нибудь связку делать. Так, вот эта карта уже сюда не пойдет. Давайте я, наверное, вот так сделаю. Положим еще сюда пару карт. Ну и так. Так, вот эта карта вам не видна. Ну вот положим ее сюда. Во-первых, давайте я вам прочту, что вот отсюда послание было. Добро всегда возвращается. Делитесь добрыми делами с другими. Вот видите, уже как бы говорится о том, что нужно дарить добро. Вот эта карта и говорит, что мы – это вся Вселенная. То есть каждая частичка одного человека получается целая Вселенная. То есть действия каждого из нас, поступки, действия, они сотворяют нашу Вселенную. Как эффект бабочки, да? Где-то бабочка на одном конце земного шара вспорхнула крылышками, а на другом конце земного шара пожар. Понимаете? Так и тут. Все наши мысли, все наши стремления, порывы, они, понимаете, и строят нашу Вселенную. Дальше читаем. Вы сможете все и даже больше. Конечно, ведь вы человек, вы крупинка целого, понимаете, Вселенной вашей. Вы конкретно строите эту жизнь. Все ваши помыслы, это и будет закладывать, понимаете, во Вселенной соединять все действия. Все в ваших руках. Действуйте незамедлительно, и вас ждет успех. Вот, понимаете? Возможно, кто-то из вас и олицетворяет вот такую вот смелую женщину, решительную, которая действительно, она за собой зовет людей, души. Я не буду говорить просто о толпе людей. Нет. Тут немножко говорится о том, что вы проснувшаяся уже душа. У вас, понимаете, вы очищенная, вы целая Вселенная, вы как мать, которая жалеет ребенка. Вы, понимаете, вы частичка в этом большом, огромном море. Вы за собой ведете людей. Вы истинная, вы настоящая, дарящая любовь. Помощь придет с неожиданной стороны. Не отказывайтесь. Да, то есть, если что-то... Вот вы попали в какую-то жизненную ситуацию, очень трудную.
из которой, как бы вам казалось, вы не можете найти никакого выхода. Но понимаете, выход всегда есть. Когда вы сядете, подумаете наедине с собой, подумайте, вот есть несколько видов людей, которые руки опускают и все, уходят в запой, наркоманию. Кто-то идет, понимаете, гулять. В каком плане гулять? В кабаки. Ну, то есть жизнь у них начинает уходить в трубу. То есть они себе нарабатывают уже плохую карму. А есть сорт людей, которые наоборот, они посидят, вот, допустим, трудная ситуация, посидят и подумают, а чем же я могу эту ситуацию разрешить? И я вам хочу сказать, что если вы во Вселенную посылаете добро, хорошие помыслы свои, то есть вы думаете о благополучном исходе какого-то своей вот проблемы, она уже перестает быть проблемой. Вам приходит помощь, понимаете? Давайте мы вот эти карты теперь выложим, вот эти. Сила твоей интуиции. Они тоже очень говорящие. Вот здесь смысл вообще всего этого расклада в том, что бы вы ни захотели, вас Вселенная всегда услышит. Вы частичка этой Вселенной. И вас не могут не услышать. Ну вот, давайте. Вот, обратитесь за советом к тому, кто тебя любит. Ну, то есть вас по-любому услышат даже те же люди, которые рядом с вами. Просто нужно говорить, разговаривать. Иногда нужно просто выдохнуть. Решение придет с собой. Да, вот это тоже вариант. Иногда просто надо успокоиться, сесть. Да, казалось бы, неразрешимая ситуация. А вы сядьте просто и поразмыслите, посидите, помедитируйте. Просто вот чашку чая налейте и просто посидите. В каком-нибудь в кафе уютном или у себя на балкончике. Включите какую-нибудь спокойную музыку, мелодию. Вот эта карта постоянно выходит. Узнать человека легко. Просто посмотри на его поступки. И хочу сказать, да, в вашу жизнь могут прийти такие люди, которые со злом прийти могут. Вам это надо прочувствовать как-то. Тот ли человек пришел с той помощью, что вам надо или нет. Но вам должна подсказать ваша интуиция. И в любом случае, любой исход ситуации, он вам идет на пользу. Потому как Вселенной уже все предрешено. И все вы, когда воплощались на эту землю, вы уже договаривались, прописывали, что с вами будет происходить, какие люди будут приходить в вашу жизнь, какие ситуации будут в вашей жизни. Поэтому, какой бы исход ситуации ни был, вам это идет во благо. Какие бы люди к вам ни приходили в вашу жизнь, это ваши учителя, вы должны это помнить. И руки ни в коем случае нельзя складывать. Давайте еще спросим. Пойми, в чем твоя опора. Да, вот ваш фундамент. А фундамент – это ваши мысли. Вот посмотрите, о чем вы думаете, вы то и получаете. Негатив надо убирать из своих мыслей. Потому как сейчас такое время, сейчас все работает, мысли сейчас стали очень материальны. Чуть о негативном подумал, вы тотчас же его и получите, этот негатив, в вашу жизнь. Поэтому лучше гнать эти мысли. Все на позитив. Так, что еще нам скажут? Все готово к тому, что задуманное получится. Так? Задуманное получится. Оно действительно получится. Я вам только что об этом говорила. Быть спокойным означает управлять ситуацией. Тоже говорила вам. Надо с холодной головой принимать все решения. А давай без сожаления, вернется больше. То есть, если какая-то ситуация возникла, вот, допустим, у вас ваш родственник попал в какую-то экстремальную ситуацию, ну, попросил помочь вам.
Вы думаете, о боже, я же собирала денежку там, ну, на покупку шубки себе или там на покупку компьютера ребенку, а тут такая ситуация у родственника, вот срочно нужны деньги. Вот, поэтому вы должны помочь, потому что это, ну, ваш родной человечек, поэтому вы должны как бы помочь ему. А кто, если не вы, поможете? Но хочу сказать еще другой момент, что иногда некоторые думают, он же мне не отдаст эти деньги, не вернет. А вы, когда даете деньги, вы уже априори должны подумать о том, что эти деньги вам не вернутся. Возможно, именно от этого человека не вернутся эти деньги. Ну, знаете одно, Вселенная очень щедрая. Вы, возможно, за свой добрый поступок получите от кого-нибудь другого и даже двойную сумму. Вот. И если не в денежном эквиваленте, где-то в делах каких-то у вас пойдет хорошо. То есть как-то так работает Вселенная. Давайте еще спросим у этих карт. Еще как-то вот таких карт не выпадало, которые... Вот эта карта точно не выпадала. Новые открытия впереди. У прошлого теперь место только в твоей памяти. Вот запомните. Действительно, прошлое уже умирает, отходит. И я хочу сказать, что сейчас уже надо думать по-новому. Все старые установки должны отходить. Это все в небытие уходит. Сейчас мир перестраивается. И вы должны уже перестраиваться. Старого уже не будет. Замечай знаки. Вселенная подскажет следующий шаг. Сейчас получается, знаете как? Даже хочу сказать, не мы делаем шаги, а уже нами руководят. Как бы это так ни звучало. Ладно, не будем углубляться в эту тему. Так, что у нас еще скажут карты? Держи фокус на себе, всегда выбирай себя. Это понимаете, ведется все к чему? К тому, что надо все со спокойной головой воспринимать. Все, что в жизни бы не случилось, все должно быть в дзене, в спокойствии. Вот. Все, что как бы... Так, что еще у нас тут? Вот. Всему свое время, наберись терпения. Все придет в свой срок. И все неразрешенные ваши ситуации, они тоже все придут в свое время. Вообще нужно потерпеть, где-то набраться терпения. Вот эта карта тоже говорили, как и я. Ну что, давайте еще. Так, что еще у нас? Так. Так. Отпуская ситуацию, ты даешь шанс случиться самому лучшему. Да, не надо зацикливаться на каких-то одних ситуациях. Так. А вообще, вот смотрите. Придумай свой мир, и он воплотится в каждом дне. Говорит это о том, что вот вы хотите такой мир без войны, без каких-то, понимаете, казус, таких ситуаций негативных. А вы, понимаете, сами подумайте. Посидите, уделите себе какое-то время, посидите и придумайте свой мир. Просто придумайте. Это называется даже медитация. Включите расслабляющую музыку и помедитируйте, что там, где вы находитесь, вокруг вас, нет ни войны, нет ни каких-нибудь плохих людей. Все у вас складывается должным образом. С работой все окей, в делах все отлично. Дети успешные, и все блага идут к вам. Это и есть как бы медитация вашей жизни. Придумай свой мир.
он обязательно воплотится. Главное быть в позитиве. Тот, кто много говорит, мало делает. Вот. Говорить не надо. Надо просто вот взять и вот эти практики проделать. И посмотрите, у вас изменится мир. Поверь в мечту и отпусти. Все сбудется. Вот так. Что можно добавить? Я хочу вам сказать, что будьте всегда на позитиве. Давайте будем уже закругляться, как бы уже много чего сказано. Ну, как бы резюме всего этому. Не надо унывать и отчаиваться. Будьте для себя любимыми. Любите все вокруг. И не будет ничего плохого в этом мире. До свидания. Благодарю вас. Принимайте вашу жизнь блага.